Это радует. Здравствуйте. Меня зовут Люда. Я из Украины. Александр Екатеринбург. О чем поговорим? Ну, тема сейчас одна между россиянами и украинцами. Угу. Российско-украинские взаимоотношения на современном этапе. Что было, что будет, чем дело кончится, чем сердце успокоится. Ух ты, как вы красиво сказали. Ну давайте обсудим. Давайте обсудим. Давайте, как вы считаете... Давайте так, с чего это все началось, как вы думаете? Ну, началось с того, который объявил вас Турчинов. Нет, нет, даже не так. С революции гидности в 13-14 году. Вот. А. Это было, так сказать, тем, тем самым мусковым крючком, который... По... Живут в ней в... тупие тварины, тварины и, и хочут всех уцелеть. Но а затем, ты Секунду, донат. Квиточка, Лана, дякую. Продолжайте. Я сказал, началось перев... с революции гидности в 2014 году. А потом, как говорится, как до костяшки дым, но чем дальше, тем дороже. Потом было АТО, которое объявил Турчинов, которое неизвестно кто, неизвестно где, но тем не менее войска на Донбасс послал. Вот. Крымчане не захотели жить. В, этом, в этой новой Украине, которая появилась вдруг на, на месте прежней. А потом пошли разделы и так далее. Потом, потом, в конце концов... Ну и плюс еще, ко всему прочему, тут еще внешняя политика сыграла свою роль. Украина решила, что она может жить, не обращая внимания на окружающие ее страны и действовать именно то, что у нее левая нога зачешется, стал рваться в НАТО. А для России это совершенно невозможно неприемлемо. Вот и все. Тут еще Бузелевский начал что-то вякать про то, что Украина будет восстанавливать ядерное оружие. Это вообще ни в какие ворота не лезет. Вот и все. Вот и все. Угу. В конце концов, все это привело к войне, mm. что мы с вами сейчас и наблюдаем. Вы забыли добавить Донбасс 8 лет и Одесса из Украины. Да, да. я, я не стал об этом. А э, почему? Ну, я, я просто не стал об этом специально упоминать. Хорошо скажу. Донбасс 8 лет. Про Одессу что-то скажете? Да, я про Одессу скажу, да, Давайте. Mm -hmm. Если хотите, могу и про Одессу упомянуть. Бубочки, всім привіт! Атаки на наш канал продовжуються. На жаль, оркам дуже сильно не подобається все те, що ми робимо, що ми намагаємось допомагати ЗСУ. Прошу від вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на нас, якщо ви ще не підписані, написати будь-який нам коментар і порекомендувати це відео своїм друзям, для того, щоб росла наша спільнота спільнотар. Для того щоб квітнув і розквітав наш український Ютуб. Ще залітайте і підписуйтесь на наш резервний канал Шабля КР Резерв. Давайте разом нищити ворога. Слава Україні! Це було приступлення проти чоловічку. Ви нас юті живі. И никто за это несет никакой ответственности, то это говорит о, о том, какие силы пришли к власти в этой стране. Все. А мальчик в трусиках. Мальчик в трусиках это, это, это все ваша пропаганда, тем более, тем более много, много, многократно уже опровергнутая, да, в том числе и нашими. А. Это сказала украинская женщина российскому телевидению. Потом, буквально на следующий день, это было уже опровергнуто уже российским телевидением, но вам все не имеется. Угу. А проскакали на Майдане. А, забыли. а, а вот, а вот, на, вот на, насчет вы, того... Вы что... забыли геляку на Нагиляку. Да, Муняку И На ножи. А еще могу, знаете, что рассказать вот тоже, знаете? Вот у нас в 2013 году, году произошла серия в Волгограде. Был на вокзале и были... Мне не интересно про Волгоград. А и нет, я, нет, все я не хочу это слушать. Так вот, я не хочу это слушать. Мне это слушать неинтересно. Я вам выключила звук. Не надо мне рассказывать. Мне плевать на Волгоград. Вы меня слышите? Алло? Я вам выключила звук. Я не хочу слушать про Волгоград. А вы не хотите? не ну, а хочу. Почему я должен вас слушать? Почему я вас должен слушать а я еще ничего не начинала говорить. Я пока вас слушала. Ну хорошо. Хорошо. Мы не отклоняемся от российско-украинской войны. Не надо про Волгоград, пожалуйста. Хорошо. Я тогда все. закончу. Украина есть государство, абсолютно враждебное России. И Россия не будет терпеть на своих юго-западных границах враждебное государство, которое к тому же рвется в НАТО. Поэтому Украина как государственное образование будет... Все. У вас все? У вас все? Сказал, что все. Благодарю. Все как по методичке. У меня вопрос. А что по Финляндии? Ничего по Финляндии. Как это Финляндия в НАТО? Все в порядке живой очереди. Разберемся с Украиной. Будем разбираться с НАТО. Разбираться с Финляндией. Считайте, что вам повезло. Вы первые в, это, вы в этом списке оказались. В каком? Мы же не в НАТО. Ну, вы туда рва, вы туда рветесь. Так Финляндия а уже вы... вступила. Что ж нам сейчас? Раздваиваться, расстраиваться, никто не ведет войну на два фронта. Сначала разберемся с вами. Ага. Потом будем разбираться с Финляндией, Швецией и прочими. А, а не подскажете, почему Путин просит переговоры сейчас? Это что за разбирательство? Он не просит, он не просит переговоров. А что это такое? Это, это ваш, это ваш деревский. Путин это... заявление. Вы что, не смотрели? Ультиматум Железки, Путина. вспомнила переговоры, не перебивайте меня. И Вас Кулеба недавно ездил вот в, этот самый, в Китай именно с просьбой о посредничестве Китая в организации переговоров. Вы думаете, что он туда поехал по личной инициативе? Я так не думаю. Нет, Кулеба туда ездил по работе. А, а, а его работа заключается как раз в организации международных переговоров, в том числе и по войне. Международные это отношения его работа, не его работа да. а не международные переговоры. Это, так, его, работа, это его работа. Я вас слушала. Работа. У меня теперь вопрос. Это почему Путин а просит я не... переговоры? Почему Путин просит Еще переговоры? Никаких переговоров с вами не будет, пока вы не будете... Подождите, Путин же недавно заявил, вывести украинские войска с территории Херсонской, Запорожской, Донецкой, Луганской областей, что это такое, снять санкции с России. Бомжи Действие ты с сдары оту ганчерку, миллю бахнуту, запакуйся, запакуйся на в ней на та ху -ху -ху. Э, Дякую, Квиточка. Следующие условие будут это э, Харьков, Днепропетровск, Николаев, Одесса, Херсон и так далее. Днепр... О, а чего убежали с Херсона? Ну, такая, такая такая сложилась военная остановка. Мы не, мы не могли оставлять там людей без возможности их э, снабжать. Ну, Неудачная не была конфигурация. Ничего не вернемся. Когда? Это вопрос к Герасиму. Я информации из Генерального штаба не имею. Они мне почему-то редко звонят по этому вопросу. А что к Герасиму? Может, Белоусову? Беловзев министр обороны, ну. а, вой, а войной занимается Генеральный штаб, и операции mm -hmm. военные разрабатывают Генеральный штаб. Mm -hmm. Ну я так смотрю, ты уже ротом всю Украину взял, а потом такой все вопросы а, к Герасимову. А что ты, дедушка, мне даешь Герасимов, заднюю? Мне Герасимов не докладывает о своих планах. Да я поняла, ты уже там и на Финляндию и ротом пойдешь. Все понятно с тобой. А ты че? на ты перешла вдруг? Потому что ты махровый расист, и я тебя не уважаю. Ты поддерживаешь СВО, ты поддерживаешь украинцев, ты поддерживаешь геноцид украинского народа. Ты должен знать, что расизм это очень-очень плохо. Я бы тебя тоже посадила на скамью подсудимых mm -hmm. в Гааге. Ну, судя по твоему возрасту, непонятно. Ну, все, что ли, И, что снимай... И снимай со стены ковер. Пылесборник. Кстати, пылесборник. Та да что тебя слушать? Ты мне отчеканил методичку. Тут, в принципе, ну стучи, стучи, не достучишься до тебя. Ну, ты же тупой, как пробка. Ты тупой, как пробка. Может, да? Что? Ты слушай. Ты как а все? я тебя звук вырубаю. Мне уже надоело тебя слушать. Все. Сходи. Я тебе сейчас все? Ну, Сходи. Что, да, да, да. Все, ты что что на... ты мне надоел? Ты что не слышишь? Я тебе словами через рот говорю. Ты мне надоел. Ну, ты ж как Скобеева, только старый и мужского пола. Давай, расскажи мне что-нибудь. Да сколько можно? Ротом взял уже Финляндию, а потом такие, а все вопросы к Герасимову, а я, не, а я вообще ничего не знаю, а что ты меня спрашиваешь? Диванный воин, пропагандун, пропагандюн. Е... Ціни на бензин піднімуть від цього і на продукти харчування, поліція не воює, хто винен? Робіт немає, люди бояться ТЦК, бізнеси закриваються, люди тікають. О, а знаєте, у мене є відповідь: а хто винен? А хто винен? А хто напав на Україну? Хто 10 років з нами воює? В сухому залишку винна р**ка. Які ще можуть бути запитання, що ціни піднімаються? Е... Роботи мало, люди виїжджають. Хто винен? Русня винна, які можуть бути. Ну, вибачте, кому на третьому році повномасштабної війни ще непонятно? Знаєте, вчора е, в Твіттері листала мене так фоло про генератори. Як люди в нас ниють, що їм дуже. Е, Псують настрій, оце генератори гучно гудуть. Ви що, їх минулися на той? Мене пропозиція для таких людей, хто на третьому році повномасштабної війни з педерацією досі не розуміють, чому вмикаються генератори. Мене пропозиція. Напишіть колективну петицію Путіну. Тому що всі питання до Путіна і до народів Росії? Чому нема роботи, чому нема світу, чому нема води, чому ракети на нас летять? Ви що, обманулися? Та скільки можна цього війні? Бізнеси зараз вмикають генератор, щоб хоч якось виживати? Ви, коли йдете в кафешку за е, латешкою, ви ж очікуєте, що вам її зварять? чи як? Як це можна зварити? Коли нема світа без генератора, ви шабнулися. Русская я максимально відповіла на запитання руснать винна. Руссня крапка. Та скільки можна вже статися одне з одним? Вам що, більше нема куди сили віддівати? Ну, сядьте поприсідайте п'ять разів. Ви що не розумієте? Що це ми цього і чекають, щоб ми сварилися між собою? Алло? Або у ці недолугі блогерші якісь там, які записують «Почему у мене виключають свет? Ти що, тупа? Ну, це я тобі приїхала, виключила рубильник. Це я приїхала, Зайка. Ну це я тобі виключила. Бать. Серйозно. <кій> <кій> ну я бачу, ви теж погодну. Ну, ну, ну все. Спіч я завершила. В принципі, так все всім зрозуміло. Было так и в 13 уроке, в 12 -м? Не, не было. Потому что Россия на нас не нападала. Жили себе нормально. Теперь да. Привет. Отлично. Нет, такое чувство, как будто мы с вами разговаривали уже. Я вас не помню. Зато я вас помню. Отлично. <laughs> как меня звать, если вы меня помните? Да нет, честно, не помню, как вас звать. Вот я просто помню, вы э, журналист вроде бы, да? Нет. Блогер. Нет. не журналист. Ну, а это блогер, блогер, журналист, это одно и то же. Да нет, конечно. Отлично. А где учатся а, на блогера, а... подскажите? Потому что на журналиста учатся, а на блогера где учатся? А где учатся? На блогер, ну как, в блогерском доме. Это где? Где-то учиться? Ладно. Ладно, да. Ну давайте, давайте еще раз познакомимся. Меня зовут Алексей. Люда. Людмила. Да, Людмила, все верно. Отлично. Людмила, о чем вы общаетесь? Слушайте, Алексей, сегодня интересна такая тема. Хочу поговорить про смысл жизни. Вот что для вас смысл жизни? Для чего вы живете? Ну так, я живу, чтобы Влад, угу. Зарабатывать денежку. вот Мы тут с корешем думаем, куда нам ехать дальше, отдыхать. Вот. Может быть, семью построить. Но это будет потом. Вы Когда еще что не семейный. Финансовый... А? Вы еще не семейный. Свободный, пока, Ну, конечно, да. ну да. Девушкам сколько нужно денег, чтобы. Ой, это много! Жить? Много. Да, да, да. Вот. Пока у меня заработок пока что не такой большой. Вот. Ну, как бы 300 тысяч не хватает. Ого, 300 тысяч вот. в месяц не хватает девушкам? Да. А на что да. тратят? Ну, они, хотят... они хотят, чтобы всегда все было, типа... А самое прикольное, отдача какая? Отдача никакой. Подожди, а 300 тысяч, ну это приличная сумма, на что ее можно потратить каждый месяц? ну как, на что на что-нибудь? Они пойдут там что-нибудь там купят себе. часики какие-нибудь там, не знаю. Там... Айфоны там какие-то вот эти американские. Да? Куда? Вы зависли опять, Алексей? Да блин, ну так интересно. Алексей, развисайте. Что, теперь я зависла? А це щось чат рулетка? Алексей. Аха. Ну, мені цікаво було. 300 тисяч, год. Ні, він в місяць сказав. Мм, та ну блін, ну шо таке? Ну, сьогодні цікаві діалоги перериваються отак от на півслові. слові. У мене з інтернетом, воно, зі швидкістю все добре. Пру -пру -пру. Я дивлюся. 300 тисяч, а, а камера от Тетриса. Ой, Олігарх. Дякую, Шабалько. Класний нік, олігарх.